А сегодня я хочу с вами поделиться словом. Пока я был в отъезде, знаете, я размышлял по поводу всяких вещей. И сегодняшняя проповедь называется «Почему или зачем мы собираемся в воскресенье?». То есть так незамысловато и просто. Я бы хотел прочитать место Писания, к которому мы будем обращаться. Это Деяния, 20 глава, с 6 по 12 стих. «Мы же после праздника пресных хлебов отплыли из Филипп и через 5 дней присоединились к ним в Трааде. Там мы пробыли 7 дней. В первый день недели мы собрались вместе для преломления хлеба. Павел беседовал с ними, и так как он намеревался на следующий день отправиться в путь, его речь затянулась до полуночи. В верхней комнате, где мы собрались, горело много ламп. На окне сидел молодой человек по имени Евтих. Поскольку Павел долго говорил, Евтих погрузился в глубокий сон и упал на землю с 3-го этажа. Когда его подняли, он был мертв. Павел спустился, лег сверху на молодого человека и обнял его. «Не волнуйтесь», — сказал он, — «он жив». Павел поднялся наверх, разломил хлеб и стал есть. На рассвете, закончив говорить, Павел отправился в путь, а молодого человека отвели домой живым, и всех это очень обрадовало. Я буду читать все места Писания, будут новый русский перевод, если что. И вот это место Писания такое довольно интересное. Я не знаю, кто-то читал, помнит это, но, знаете, кто-то однажды заметил, что когда ты засыпаешь, это часто приводит к непредвиденным последствиям. Да? Адам заснул, проснулся женатым и без ребра. Да? Самсон заснул, проснулся лысым и избитым. Иона заснул в лодке и проснулся мокрым. Но Евтих заснул и проснулся мертвым. Вы знаете, на самом деле, подобно Евтиху, люди всегда на протяжении всей истории засыпали в церкви. Как бы часто зависит от проповедника, но ситуации бывают разные. Кто-то после ночной смены, сейчас, например, уставший, и когда кто-то монотонным голосом что-то бубнит, очень хорошо засыпать. В 17 веке в Америке, в американских церквях был специально назначенный человек, называли его десятинщик. Но суть его, она заключалась в том, чтобы поддерживать такой религиозный порядок. То есть они следили за тем, чтобы люди вообще посещали церковь, вели себя внутри прилично, когда там находились. И одна из таких видимых задач десятинщиков заключалась в том, что они следили за тем, чтобы люди в церкви не спали. И у них главное орудие было, это такая длинная палка. На одном конце было привязано лисий хвост или перо, перья какие-то. А с другой стороны был круглый набалдашник. И, в общем, перьями они щекотали носы молодым женщинам, сонным и девочкам, а набалдашником били мужчины и мальчиков по голове, когда те засыпали. Итак, когда Евтих заснул, он проснулся мертвым. И здесь говорится, что Павел проповедовал. Он приехал в этот город Траада за 6 дней до этого. И если прочитать эту главу Деяний, мы знаем, что он ехал на самом деле куда-то совершенно в другое место, но проезжал через Трааду, и пока он там находился, он хотел послужить местной церкви. Был воскресный вечер, и церковь проводила собрание в комнате на 3-м этаже. То есть, как правило, всегда, знаете, вот как мы смотрим в Писание, таким образом всегда строилась. Самая верхняя комната, она была самая просторная. Не было никаких столбов. И, то есть, они на 3-м этаже собирались. Еще раз, то, что мы прочитали, Деяния 20 глава, 7 стих. Смотрите, здесь говорится, что они собрались целенаправленно для того, чтобы принимать причастие. Давайте я прочитаю. В первый день недели мы собрались вместе для преломления хлеба.
Павел беседовал с ними, и так как он намеревался на следующий день отправиться в путь, его речь затянулась до полуночи. Он уже был здесь 6 дней, на следующий день Павел хотел ехать дальше, и здесь они, так как вечером собрались, он говорил, и до полуночи затянулся. Я хочу обратить ваше внимание на несколько моментов. Самое первое. Вот церковь в Трааде проводила собрание в воскресенье вечером. Самые внимательные, наверное, заметили, да, что мы прочитали. Не утром, как сейчас повсеместно делается, или как мы это делаем, но вечером. И на самом деле это была обычная практика проводить собрания вечером в воскресенье, потому что дневного богослужения они не могли проводить, потому что в той культуре, тогда, в древности, воскресенье это был рабочий день. Это был первый день недели. Вот благо цивилизации, которые у нас появились, 2 выходных дня, 5-дневная рабочая неделя, это на самом деле совсем недавно. Большевики, кстати, ввели это дело у нас в стране в 17 году, потом весь остальной мир, он потихонечку подтянулся. До этого такого не было. Вы знаете, у иудеев у них шаббат, последний день, это суббота, то, что проводилось. Вот. Итак, первый день недели – это был обыкновенный рабочий день, поэтому они собирались вечером. То есть точно так же, как мы работаем по понедельникам, это первый день недели у нас, и у них воскресенье первый день недели. То есть воскресный вечер – единственное время, когда они могли собраться вместе для богослужения. И смотрите, наверное, вот представьте, когда рабочий день, не очень комфортно, удобно проводить собрание. Да, то есть ты там пахал где-то, куча забот всяких, дома надо что-то делать и идти еще на собрание. Но я вот смотрю на первых христиан, для них это не было вопросом удобства. Это был вопрос почитания и любви к Иисусу. Поэтому они собирались вечером. Это во-первых. Во-вторых, они встречались по воскресеньям, чтобы принимать причастие. Это основная часть или одна из основных частей и причин, по которым они собирались. Давайте посмотрим еще раз. В Деяниях, 20 глава, 7 стих, что мы читали. В первый день недели или в воскресенье мы собрались вместе, смотрите, для чего? Для преломления хлеба, для причастия. Зачем собираться по воскресеньям? Для того, чтобы принимать причастие. Почему нельзя собраться по вторникам, четвергам или пятницам? Потому что современная практика в церквях, она бывает разная на самом деле. И нет ничего зазорного, если сейчас в церкви они что-то принимают. Но я верю, что хороший пример, я просто хочу посмотреть, как это было в первой церкви. То есть Иисус, вот он еще Павел жив. Еще живы люди, которые видели Иисуса, и церковь, она только-только становится. И какая была практика в церкви? Почему они собирались в воскресенье? Почему не в какой-то любой другой день недели? Потому что воскресенье, нам повезло в русском языке, у нас воскресенье названо воскресеньем. Почему? Потому что Иисус Христос воскрес в этот день. Потому что в других языках, я не так много языков знаю, но английский, например, там воскресенье совсем не воскресенье. Имеется в виду название, оно не имеет отсылки к факту воскресения Иисуса Христа. Христиане собирались по воскресеньям, чтобы отпраздновать воскресшего Спасителя. Именно в этот день, это символ нашей веры. Он умер и воскрес, он не остался мертвым. И главным предметом их богослужения было причастие. Обязательная часть, они принимали причастие. В ранней церкви одним из отцов ранней церкви был человек по имени Иустин, философ, и мученик его также называют. Почему мученик? Потому что он принял мученическую смерть, то есть погиб за веру. Его убили за веру в 165 году нашей эры. Но чем он известен? Иустин философ написал несколько трудов, которые дошли до нашего времени. И 2 основных – это 2 апологии.
которую он написал в защиту христиан и христианской веры. И вот самая первая, так она и называется, первая апология, была написана ориентировочно в 150 году нашей эры, то есть это 2 век. Иисус Христос прожил 33 года, то есть 33 год нашей эры, да? Здесь 150-й. Прошло буквально 100 лет. Церковь, она только-только, вот он, основалась. В это время он жил. И первая апология адресована императору Антонину Пию, который тогда правил в Римской империи, и его соправителям, сенату и римскому народу. В ней содержится 68 глав, небольшие, и как бы содержание можно разделить на 3 основные части. В первой части апологет. Апологет – это защитник, да? То есть апология – это как в защиту. Показывает несправедливость суда над христианами. Вы знаете, что как раз в это время христиан жестко гнали по всей Римской империи, делали из них, развешивали на столбах, делали факела, все дороги были усеяны. И вот он пишет о несправедливости суда над христианами, неосновательности обвинений. Во второй части этой апологии, этой книги, он доказывает божественность христианской веры. И вот третья часть, для того, чтобы опровергнуть нелепые слухи, которые ходили тогда, потому что, знаете, вот эти вот христиане, они там собираются, пьют кровь младенцев, то есть вот вечеря, то есть слухи были всякие разные. И он подробно излагает обряды христианского богослужения, то есть как проходили собрания. Почему нам это интересно сейчас? Посмотреть на то, что было в первой церкви, как оно проходило. И почему я вообще касаюсь этого вопроса, и почему мне это кажется важным. Я как-то приводил такой пример, знаете, как вот один пастор, не будем называть имен, вы его не знаете. Руками он не очень работать, такое, желание большое. И вот один брат, он строит дом, и пастор вызывается: давай я тебе помогу, давай я тебе помогу. Но тот смотрит на него: чем ты мне поможешь, если руки не то чтобы не из того места растут, но человек никогда не работал руками, что-то такое. Он говорит: давай ты будешь доски пилить. И дал ему циркулярную пилу, и вот там нужно определенный размер, дал ему доску, говорит: давай ты их будешь резать. И тот весь день до обеда, с утра до обеда режет, потом тот приходит, у него работу брать вот первая доска и потом последняя. И там разница в 3 сантиметра. Как так получилось? А получилось это следующим образом. То есть он брал первую доску, ложил, обрезал, и потом не брал первый экземпляр, да, все откладывал туда, брал уже вторую, резал по ней и так дальше. И за полдня вот эта разница, она набежала, и нужная длина, она ушла, стала длиннее на 3 сантиметра. Я к чему? К тому, что надо смотреть, как оно было в оригинале. По крайней мере, пример брать не то, что было в прошлом веке. Смотрите, церковь, она должна меняться. Евангелие, оно неизменно. Но брать за основу, какая была литургия, то есть процесс богослужения, нам полезно. Хорошо? Итак, вот в третьей части, чем интересно, что подробно излагаются обряды христианского богослужения, и очень подробно описывает совершение таинств крещения и причастия. Смотрите, в то время, сейчас прежде чем я прочитаю отрывок вот из этой апологии, но я хочу вам сказать, что, сразу пояснение дать, что в то время названия дней недели носили название планет. На самом деле это пришло из эллинистической астрологии. Суть в чем? То есть 7 планет, даже не планет, Солнце у нас не планета, это звезда, да, но называли тогда планетами: Сатурн, Юпитер, Марс, Солнце, Венера, Меркурий и Луна. Для них был отведен определенный час, то есть вот эта планета, она рулит в этом часе. И если, какая планета приходится на первый час дня, этот день он и получал название в честь этой планеты.
То есть, например, Сатурн – это была суббота. Воскресенье – это день солнца. Хорошо, это то, что нам нужно, то, что здесь будет упоминаться. В первом-втором веках вот семидневная неделя была введена в Риме. По всей Римской империи, то есть до этого у них была, по-моему, 8-недельная неделя, ввели семидневную, пришло это из Египта, и каждому последующему дню были даны римские названия планет. В английском, например, мы отслеживаем до сих пор. Sunday – это именно день солнца, то есть здесь солнечный день, если как бы дословно, да, то есть вот такие вот темы. Это как раз оттуда осталось до сих пор. У нас все поменялось, воскресенье – это воскресенье, понедельник. Если честно, я этимологию русскую не изучал, но вторник очень похоже на второй, среда – серединный, четверг – четвертый, пятница – пятый. Понимаете, да? То есть у нас гораздо проще все сделали. И воскресенье – это воскресенье. Итак, отрывок из книги Иустина Философа, мученика, Апология 1. 67 глава, это почти самый конец книги. Он пишет следующее. В так называемый день солнца, то есть в воскресенье, мы знаем это, бывает у нас собрание в одно место всех живущих по городам или селам. То есть все люди в каком-то городе, они собираются в одном месте или в селе. Все приходят в одно место. И читаются, сколько позволяет время, сказания апостолов или писания пророков. То есть они собирались вместе, они что? Они читали Священное Писание. Потом, когда чтец перестанет, предстоятель посредством слова делает наставление и увещание подражать тем прекрасным вещам. То есть они читают слово, потом кто-то, предстоятель здесь названо, встает и делает краткие пояснения, да, какие-то, учит из этого слова, чтобы подражали тем прекрасным вещам. Затем все вообще встаем и воссылаем молитвы. Потом все вместе молятся. Когда же окончил молитву, тогда, как я выше сказал, приносится хлеб и вино, и вода. Они смешивали вино, разбавляли его водой в то время. То есть поэтому вино и вода. И предстоятель также воссылает молитвы и благодарения, сколько он может. Народ выражает свое согласие словом «Аминь». И бывает раздаяние каждому и приобщение даров. То есть после этого хлеб, вино распределяется, и все это вкушают, едят, пьют. И приобщение даров. Над коими совершено благодарение. А к небывшим, то есть те, кто отсутствовал на собрании, не был по какой-то причине, они посылаются, то есть вот эти дары, хлеб, вино, они посылаются через диаконов. То есть кто-то брал и приносил причастие людям, кто отсутствовал на собрании. Достаточные же и желающие, каждый по своему произволению, дают, что хотят, и собранное хранится у предстоятеля. То есть люди жертвовали в то время. То есть здесь достаточные, у кого был какой-то достаток, кто мог, и кто желал, жертвовали что-то. Разные вещи. Дальше, здесь пропустим отрывок. В день же солнца, то есть в воскресенье, мы все вообще делаем собрание потому, что это есть первый день, в который Бог, изменивший мрак и вещество, сотворил мир. Помните, книга Бытия написано, что в первый день Бог сотворил землю. Да? Он говорит, потому что Бог сотворил в этот день первый. И потом дальше. И Иисус Христос, Спаситель нас, в тот же день воскрес из мертвых. Он воскрес в воскресенье, поэтому мы собираемся именно в воскресенье, в первый день недели, или здесь в день солнца. Распяли его накануне Сатурнова дня, то есть в пятницу, накануне субботы. Сатурнов день – это суббота. Или в пятницу. А в день после Сатурнова дня, то есть в день после субботы, то есть в день солнца или в воскресенье, он явился апостолам своим и ученикам и преподал им то, что представили мы и на ваше усмотрение. Итак, вот эта церковь в Трааде собиралась в воскресенье вечером, чтобы принять причастие, почитать Писание, послушать проповедь, как и десятки других церквей по всему региону. Первая церковь. И они делали это, чтобы поклониться Иисусу и почтить Его, потому что именно в этот день Он воскрес из мертвых. Обычно, скорее всего, кто-то из местных, какой-то местный лидер, он
рассказывал им об Иисусе, предстоятель какой-то был. Но в этот день у них особенный гость, апостол Павел, который путешествует. Это сейчас, кстати, чтобы вы понимали, в принципе, нам, наверное, понятно, потому что в Якутск никакими другими путями сюда не попадешь, если только целенаправленно не поедешь. То есть мы не являемся каким-то хабом авиационным, мимо нас никто не летает куда-то дальше, то есть только если сюда. А в те времена, вы представьте, когда дорога занимала, не то чтобы они там на собаках, они пешком ходили, да, там на лодках, непонятно, на весельных, парусных, очень долго. И когда приезжает такой человек, это прям значимый гость, хочется его не то чтобы использовать, что-то от него получить, да. Итак, у них особенный гость. И они пригласили его проповедовать в воскресный день, когда они собрались для причастия. И он что делает? И он проповедует, и проповедует, и проповедует, если они вечером собрались, и уже полночь, 12 ночи. И пусть они в 7 или в 8 собрались после работы. То есть часа 4 Павел проповедовал, и чуть где-то в зале подаль на подоконнике сидит человек молодой по имени Евтих. Скорее всего, окно открыто, не написано, но если он вывалился, да, потому что жара, дневной зной спал, вечерняя прохлада, открыли окна, чтобы помещение оно проветривалось. Много человек, я думаю, в комнате, когда Павел приехал. И Евтих работал весь день до этого. И его клонит в сон. Он засыпает и падает на улицу. С 3-го этажа на землю. И разбивается насмерть, умирает. Но приглашенный проповедник Павел сбегает вниз, ложится на него, обнимает и воскрешает Евтиха из мертвых. Затем все собрание возвращается наверх, и там дальше Павел проповедует до рассвета. То есть до рассвета. И вот вся история, собственно. То, что мы прочитали, вот это место Писания. У меня возникает вопрос. Что Евтих делал там вообще? Зачем он пришел? Что он там делал? Почему я так задаю вопрос? Знаете, я когда готовлюсь к проповедям, я стараюсь изучить предмет. И бывает смотрю, читаю какие-то проповеди другие на эту тему, чтобы получить какие-то идеи. И вот в этот раз я нашел несколько проповедей по поводу Евтиха. И вы знаете, я обнаружил, что почти везде, в большинстве проповедей повторяется одна и та же мысль, которая связана с этой историей Евтиха. Какая? Что Евтих был сам виноват в том, что он выпал из окна. Некоторые проповедники даже пытались использовать вот эту историю Евтиха, чтобы предостеречь нас от опасности спать в церкви. По-разному, там вообще такие вещи есть. Один проповедник сказал, что его послание было направлено на то, чтобы призвать тело Христова бодрствовать во время проповеди Евангелия. Другой говорил о подоконнике, знаете, он такие параллели проводил, что окно – это как окно возможностей. И потом он процитировал послание Ефесянам 4:27, в котором говорится: «Не давайте дьяволу места в вашей жизни». И он такие параллели проводит, что окно, на котором он сидел, это окно возможностей. Он уснул, и он открыл это окно возможностей для дьявола. В паре проповедей, которые я прочитал, там даже намекали, что у Евтиха конкретно были духовные проблемы. Он именно поэтому уснул. Недостаточно зрелый и духовный был. Цитировали разные отрывки. Знаете, например, 1 Фессалоникийцам, 5 глава, 6-8 стих. Давайте я прочитаю. «Поэтому не будем спать, как другие, но будем бодрствовать и оставаться трезвыми. Ведь спящие спят ночью, и пьяницы напиваются ночью. Но раз мы принадлежим дню, то давайте же оставаться трезвыми, одевшись как в броню в веру и любовь, как шлем, надев на голову надежду на спасение». Дальше тоже место Писания, которое часто приводят. Римлянам 13 глава, 11 стих. «Вы ведь знаете, какое сейчас время, что наступил час пробудиться вам ото сна, потому что наше спасение сейчас гораздо ближе, чем оно было тогда, когда мы только уверовали». Почти 2000 лет назад писалось. Актуальности не теряет, да?
Следующее местописание, Ефесянам 5 глава, 14 стих. «Свет делает все видимым, поэтому и говорится, проснись, спящий, воскресни из мертвых, и Христос осветит тебя». У меня нет никаких проблем с этими местами Писания. Вообще классные места Писания и хорошие отрывки. Но знаете, когда я вот это вот все читал, я все больше и больше убеждаюсь, что если брать и выдергивать стихи из контекста, можно подтвердить вообще любую идею. Вот все, что угодно тебе в голову взбредет, можно взять и надергать. Мне кажется, они просто там использовали, где слово «спит» есть, и просто все места Писания из Библии. Вообще похоже, что проповедники считали, что Евтих, или считают, что он заснул, потому что он был недостаточно предан Богу, не настоящий верующий. У меня такое впечатление сложилось, что Евтиха считают как святой покровитель всех спящих на проповедях в церкви. То есть, если канонизировать его, то вот такой бы был, наверное. Короче, во многих проповедях подразумевается, что он просто отбывал. Он пришел там, делать ему нечего. Он пришел и время свое отбывает там. Несерьезный человек, не был серьезен в своем вере. Может быть, он и с самого начала не был так предан Богу. Вы знаете, я вообще не могу с этим согласиться. Вот моя точка зрения, она совершенно другая. Я хочу вам объяснить, почему, у меня, собственно, проблема вот с таким мышлением. Позвольте мне изложить вот то, о чем я думаю сейчас. И я хочу привести в пример вот нашу церковь, нашу общину с самого момента, когда она основалась и как все проходило. И вы знаете, когда церковь она образовалась, там 10-15 человек поначалу, потом 20, мы собирались по квартирам. То в одной квартире собирались, то в другой. И пока зал, у нас квартиры не такие большие, тем более тогда были, 20 человек так вдоль стеночек на стульчиках сидели. Потом со временем мы купили вот этот участок земли, сделали какой-то рывок, там даже построили, у нас металлокаркас, то есть металл купили, сварщики со временем, мы поставили металлокаркас, и все это дело долго стояло. И мы начали собираться, когда церковь она разрослась, и по домам уже было неудобно собираться. Во-первых, это все равно, хозяйки, вы поймете, когда к тебе приходит там 30 человек каждую неделю, еще детей приводят, у нас там детское служение где-то на кухне было, напрягает тоже. Надо либо менять, чтобы как-то не потерять эту сестру из церкви. Но когда стало больше, то есть, возникла необходимость арендовать помещение. Мы начали арендовать помещение и в разных местах по городу где-то снимали. И прошло несколько лет, мы понимали, что как-то у нас не очень деньги откладываются. То есть строительство у нас прям затянулось вообще, оно встало и никуда не шло. И возник вопрос такой, что церковь была небольшая, все равно там 30 человек, и вот те пожертвования, которые мы собирали, они все уходили на аренду в основном и на какие-то текущие расходы. То есть мы не могли ничего делать, и было принято вот тогда решение отказаться от аренды. Мы купили, вот вагончик здесь стоит, вот этот, поставили его здесь и начали собираться в этом вагончике. Но зато мы начали экономить деньги. И у нас там что-то откладывалось. Со временем мы, сделали стены, шлакоблоки у нас, утеплили это дело. Следующий этап там был, застеклили первый этаж, у нас был электрический котел, запустили электрический котел, начали собираться на первом этаже. Здесь наложили минвату на втором, чтобы просто тепло не уходило. Потом со временем, запустили второй этаж, уже газовый котел. И все это время, вот пока мы там собирались, буквально до последних 2 или 3 лет, вот эти вот места, где мы проводили богослужения, они не очень походили на места, подходящие для богослужений. Вы помните? То есть вагончики там все прямо, уже совсем там было, вот до проповедующего был шаг. То есть там, он не очень большой, и то есть когда уже там, вот так ты просто вдоль, возле стенки стоишь,
И тут уже сразу сидят люди, и когда приходили, кто последний приходил, в коридоре там либо стоял, либо вот так заглядывал, либо там даже заглядывать, ну, просто слушали. Потом, когда здесь собирались, всяко разное было. Было холодно, неуютно, пыльно, не очень красиво. Зачем я это все рассказываю, что я хочу подчеркнуть? На самом деле я вот, как сказать, горжусь в хорошем смысле, ну, рад за церковь, потому что никто не приходил сюда, потому что был влюблен в это здание. Или потому что здесь было круто, ну, каким-то образом. Люди приходили, потому что они любили Иисуса и любили друг друга. Они хотели иметь общение друг с другом, вы понимаете? Когда сейчас, мы только-только вот у нас ковид прошел, интересный этап, когда люди стали задавать вопрос, а зачем вообще ходить в церковь? Дома сижу там, кнопку нажал, одну, вторую, третью, там что-то не то, это мне не нравится, это вот, нашел то, что мне в уши льет масло, мед. И буду это слушать. Но смотрите, вся суть, она не в этом. Как мы смотрим на первую церковь. Приходили для чего? Для того, чтобы принимать причастие, провозглашать перед всеми и иметь общение вживую. Понимаете, ничто не заменит. Ты не можешь общаться. Какой бы там чат ни был, тебя не видят. То есть ты там проснулся, в трусах сидишь на собрании, общаешься. Итак, люди приходили сюда, потому что любили друг друга, любили Иисуса. Это я могу смело сказать, потому что было вообще некомфортно. У меня руки мерзли одно время, ну, микрофон металлический, и начинают кости стыть, как бы, да, к концу собрания. Буквально 2 или 3 года назад у нас стала меняться атмосфера, да, ну, в смысле, отделка внутренняя. Давай я отсюда попробую. Нет, там вроде горит все. У нас стало тепло. Не только летом, но и зимой. Буквально вот, потому что мы что-то бились. Мы 3 раза переделывали отопление. На 1-м этаже появился керамогранит, появились комнаты, отдельные классы для детей, которые наполнились мебелью, наполнились там всевозможными аксессуарами, которые нужны для этого. На 2-м этаже у нас появилось ковровое покрытие. Сцена появилась, свет, звук нормальный стал, одежда, и все вокруг перестало покрываться толстым слоем пыли. Можно нормально приходить, женщины без боязни могут сумки ставить, потому что до этого у нас бетон был, ну и такое все было. У нас гардероб появился, есть бутерброды, чай, кофе, проходят молодежные собрания. Детские проводим, домашки проходят в здании церкви и так далее и тому подобное. Мы сделали все, что в наших силах, чтобы посещение церкви было приятным, радушным и удобным. Но вы знаете, Евтих ходил на богослужение в свою церковь не потому, что там было удобно и радушно. Он приходил, потому что любил Иисуса. Откуда я это знаю? Ну, во-первых, он только что пришел с работы. Еще раз, долго упорно трудился, и теперь ему предстоит там сидеть и слушать Павла там 2 или 3 часа, а по факту до утра потом. Ну, я думаю, любой бы человек уснул после тяжелого рабочего дня, если ты физически еще работал, и тебе завтра идти и опять ящики таскать. Во-вторых, собрание было на 3-м этаже. Лифта не было. Ну, может быть, там не такие большие пролеты, но все равно. Не было лифта, не было бутербродов, не было чая, не было кофе. То есть, что я хочу сказать? Там не было атмосферы дружелюбной для ищущего, которую мы пытаемся создать. Нет ничего плохого в этом. Гораздо приятнее в Якутии сидеть в теплом здании, чем у костра на улице. Аминь. Но там была атмосфера, дружелюбная Иисусу. Евтих и все остальные, кто там был, они пришли туда, приходили, да потому что они хотели быть там. Не потому что их заманивали, не потому что было что-то вокруг классное. Он любил Иисуса, это 100%. И именно поэтому он был там. И сейчас внимание.
Может быть, я задену чьи-то чувства. Это нормально, потому что у меня такая работа. Задевать чувства, наступать на мозоли. Заставлять людей задавать себе вопросы, задумываться. И вопрос, я на прошлой проповеди, меня давно не был, но я его задавал. Почему ты здесь? Ну, в прошлый раз может быть, Бог тебя поместил для того, чтобы делать что-то. Помните, вывод такой был в проповеди. Но сейчас с другого ракурса. Мы знаем, почему Евтих был на богослужении. Потому что он любил Христа. Ты здесь из-за этого? Ты здесь потому, что любишь Иисуса, или у тебя есть какие-то другие причины? Может быть, это ритуал у тебя? Может, люди вокруг приятные? Нет ничего плохого в том, что люди вокруг приятные. Мы должны быть дружелюбные. Но вы понимаете, к чему я? Я хочу вам привести иллюстрацию. Один молодой человек написал любовное письмо своей девушке в ту далекую эпоху, когда письма еще писались. Жил в соседней деревне, пишет следующее. Я бы взобрался на самую высокую гору, переплыл самую глубокую реку, пересек самый дикий океан и прополз бы по раскаленной пустыне, только чтобы быть с тобой. И потом там дальше пишет еще там всю эту любовную чепуху, нежные слова. Ну, вы понимаете меня. Но в конце письма просто потом стоит «П.С.», дописка. Я приеду в пятницу, если не будет дождя. Он только что написал ей, что я бы взобрался на самую высокую гору, переплыл бы самую глубокую реку, пересек бы самый дикий океан, прополз бы через самую раскаленную пустыню, да? Но если в пятницу будет дождь, сори, он не появится. Что не так с этой картиной? Действительно ли он любит ее? Да, кстати, на заметку женщинам, кто еще помоложе, не смотрите то, что мужчина говорит, смотрите, что он делает. Потому что в уши могут лить и не то еще пока. Вот почему не нужно иметь секс до брака тоже в том числе. Что-то меня не туда понесло. Но действительно ли он ее любит? Нет, не любит. Возникает вопрос, если ты действительно любишь Иисуса, сделаешь ли ты все, что нужно для того, чтобы быть в воскресенье здесь? Тем более у нас такая комфортная атмосфера становится. А если бы нам пришлось перенести собрание, если у нас с утром бы не получалось, нужно было бы собираться вечером, придешь ты в 19:00? Если, не дай Бог, мы не сможем собираться здесь, в этом здании, пока у нас есть такая благодать, но если вдруг что-то произойдет, и нам придется собираться в другом месте, придешь ли ты для того, чтобы принять причастие, для того, чтобы иметь общение? Потому что именно так поступала церковь в Троаде. Они встретились на 3-м этаже, чтобы принять причастие. То есть любишь ли ты Иисуса так сильно, что готов забраться на самую высокую гору, переплыть самый дикий океан, самую глубокую реку и проползти через раскаленную пустыню только для того, чтобы встретиться с другими христианами, чтобы иметь общение? Потому что именно так поступил Евтих. Евтих так сильно любил Иисуса, что когда у него заканчивался рабочий день, он поднимался, тащился куда-то, поднимался на 3-й этаж, чтобы встретиться с церковью и причаститься со своими братьями и сестрами во Христе. Он приходил на богослужение. Вопрос: ты придешь? Еще пару мыслей, и я заканчиваю. Знаете, кто-то заметил, что имя Евтиха упоминается в Священном Писании только однажды, только в этом случае. Больше его нет нигде. И потом вот этот человек, который вот это заметил, он сказал: только представьте, что ты известен, на тебя смотрят с небес, или ты сам смотришь. И ты понимаешь, что единственное, за что тебя помнят, это за то, что ты заснул в церкви. Ну, этот человек, он прав, да, имя Евтиха упоминается только один раз в Библии. Но вы знаете, его имя там есть.
то время жило много людей, чьи имена не попали в Библию. А его имя попало. Почему? Зачем вообще Господь написал про это? Вы знаете, Павел сказал, что совершая вечерю Господню по воскресеньям, давайте мы прочитаем первое послание к Коринфянам 11:26. Каждый раз, когда вы едите этот хлеб и пьете из этой чаши, вы возвещаете о смерти Господа. Другими словами, каждый раз, когда мы причащаемся, мы исповедуем, то есть говорим пред всем миром, что Иисус наш Господь. И именно это Евтих и пришел сделать в тот воскресный вечер. Он пришел исповедовать Иисуса своим Господом. Он был там, потому что Иисус мой Господь. А вы помните, что Иисус обещал? Прочитаем. Матвея, 10 глава, 32 стих. Иисус говорит следующее. «Каждого, кто открыто признает Меня перед людьми, того и Я признаю пред Моим Небесным Отцом». Евтих пришел в ту ночь, чтобы исповедовать Иисуса во время причастия. И потом позже, когда он упал, Иисус исповедал имя Евтиха. Но я хочу обратить тоже ваше внимание. Смотрите, если бы Евтих не пришел на богослужение в тот вечер, его имя, возможно, вообще бы никогда не было бы известно. Никто бы и не знал, что он жил на земле. И более того, если бы он не пришел на богослужение в тот вечер, он бы пропустил событие, которое изменило всю его жизнь. Только подумайте об этом. После того, как он воскрес, то есть он приходит на собрание, засыпает, падает с 3-го этажа на землю, разбивается. Что потом происходит? Он лежит мертвый на земле, и апостол Павел, приглашенный проповедник, сбегает вниз по лестнице на улицу и возвращает его к жизни. Как ты думаешь, что Евтих сделал на следующий день, когда он пришел домой? Я думаю, что он всем рассказал, что произошло. Я не думаю, что он боялся, что мама говорила, если умрешь, домой не приходи, да? Но он такой, чудо произошло. Он пришел домой, рассказал всей своей семье. Потом он пошел на работу. Я думаю, он на работе тоже всем рассказал. Поговорить со своими друзьями. Может быть, не спасенная семья, не спасенные друзья. И он скажет, ты знаешь, что для меня Бог сделал в прошлое воскресенье? К чему я это? У него теперь есть мощное свидетельство. И все потому, что он пришел в воскресенье на собрание. Он бы пропустил все это, если бы остался дома. Вы знаете, на наших собраниях мы довольно часто видим, как люди умирают. Умирают для своих грехов, чтобы воскреснуть для обновленной, измененной жизни. Если у нас сейчас в зале, если ты сегодня, ты не христианин, ты не принял Иисуса Христа как своего Господа и Спасителя, может быть, пришло время умереть для своей прошлой жизни, для всех своих грехов и воскреснуть для обновленной жизни. Аминь.